Я часто начинаю мое выступление здесь, что вот такой-то автор входит в советский канон, что часто, как Джек Лондон или Голсуорси, они на родине гораздо менее известны, популярны, чем были в Советском Союзе. С Генри Джеймсом ситуация прямо противоположная. Генри Джеймс среди узкого круга исследователей литературы, зарубежной в первую очередь, был хорошо известен, но у массового читателя к нему интереса не было. Не было экранизаций, по-моему, не показывали в Советском Союзе по его произведениям, в отличие от того же Голсуорси. Там ставили и закупали сериалы. А на Западе, в Америке и в Англии ситуация прямо противоположная. Это культовый автор. И я постараюсь продемонстрировать, почему он культовый. Особенно, опять-таки, в той среде, о которой я упомянул. Среди профессиональных писателей, людей, которые профессионально занимаются литературой. А почему? Потому что Генри Джеймс фактически рассказал и показал в своих произведениях, как надо писать современную художественную литературу. Чтобы было понятно, что такое современная и несовременная литература, я так слегка кощунственно скажу, что Толстой и Диккенс – это не современная литература, не в том плане, что она плохая, а в том плане, что она литература XIX века. А вот Флабер, например, и Джеймс – это уже литература XX века и даже XXI века. Кроме того, Генри Джеймс актуален, и те, кто знаком с повестью «Поворот винта», я о ней сегодня чуть упомяну, актуален особенно в наше время, во время постправды. Это время, когда вы не можете понять, то, что вы знаете об этом мире, это ваше знание или это продукт манипуляции вами какими-то внешними по отношению к вам силами. И вот эта трудность определить разницу между тем, что вам кажется, и тем, что есть на самом деле, она является центральной в произведении Генри Джеймса. Особенно в повести «Поворот винта». И в других произведениях тоже. И поэтому я назвал сегодняшнее выступление вот такое длинное. Обычно я стараюсь покороче, но автор сложный, поэтому и формулировка темы тоже такая усложненная. Социальные нормы и желания личности, психологизм и мистика в произведении Генри Джеймса. Да, еще скажу, почему массовый читатель не воспринял прозу Генри Джеймса. Фактически это можно сказать и про западного читателя, и про массового, и про советского читателя массового, не говоря уже про российского. Это сложный для чтения автор. И, казалось бы, он пишет такие традиционные произведения, новеллы, повести, романы, но они очень такие авангардистские, они очень экспериментальные. Вроде бы понятно написано, но в то же время вот этот экспериментаторский дух в них очень силен. За это его и ценят профессиональные литераторы. Но перед тем, как рассказать про Генри Джеймса, немного вас я помучаю. Я выведу на экран несколько фрагментов из повести «Поворот винта». И поясню, в чем заключается сложность Генри Джеймса и в чем его экспериментальный дух. «Поворот винта». Действие происходит в усадьбе Блай. Повествование идет от лица молодой женщины. Вообще нетипично для Америки, для американской литературы и для английской литературы, за небольшим исключением, что главный герой и главный повествователь – это женщина и молодая девушка. Я студентам в курсе английской литературы часто повторяю, это вам не славянские страны,
где женщины всем заправляют, и не германская вот, культура. В англосаксонской культуре положение женщины, оно гораздо менее значительно. Вот. В этом отношении Генри Джеймс уникален, у него часто главным героем, главным персонажем, повествователем, рассказчиком становится молодая женщина, девушка. Вот поворот винта в этом отношении показателен. Вот это фрагмент из данной повести. В усадьбе Блая была целая комната, полная книг. Среди них и пользовавшиеся недоброй славой романы прошлого века, добиравшиеся кое-когда даже до нашего уединенного дома и взывавшие к любопытству моей неискушенной юности. Итак, нельзя сказать, что Джеймс уникален в том отношении, что у него книги занимают большое место в произведениях. Это типично для литературы конца XIX века. Телевизора же тогда не было, и поэтому книги читали все грамотные люди. Поэтому вот то, что она читает романы, это не главное в данной цитате. Я обращаю ваше внимание на последнюю строчку. Любопытство и неискушенная юность. Это будет черта, присущая персонажам, героиням Генри Джеймса, которая, по его мнению, присуща Америке. Это американская черта. Молодость, такой подростковый такой настрой, отношение к жизни и любопытство. И отсутствие опыта, отсюда наивность. Помню, что книга, которую я держал в руках, была Амелия Филдинга. Филдинг – это английский писатель XVIII века. Кстати, очень остроумный, очень такой веселый автор. И мне вовсе не хотелось спать. Далее я припоминаю и общее впечатление, что время страшно позднее, припоминаю и мое особенное нежелание взглянуть на часы. Вот короткие два предложения, но, так сказать, количество здесь экспериментов, которые использованы в этих двух произведениях, оно на единицу текста зашкаливает. Посмотрите, пожалуйста, на слова, которые повторяются 3 раза на этом слайде. Помню, припоминаю, припоминаю. То есть, о чем говорил Генри Джеймс? На самом деле, когда мы думаем, что воспринимаем реальность, мы оперируем не образами реальности, а нашими представлениями об этой реальности, воспоминаниями об этой реальности. Или в данном случае воспоминаниями. Помню, что книга, которую я держал. Далее я припоминаю. Теперь смотрите, вот это слово «впечатление». Да? Припоминаю общее впечатление. То есть мы с вами, когда думаем, что воспринимаем мир, мы на самом деле не воспринимаем мир, а мы на самом деле формируем наше впечатление об этом мире. И вот это впечатление для нас первично. И мы оперируем только им. Ну, собственно говоря, вся повесть об этом. Да, то есть впечатление. И последние строчки, 2 строчки. Вот смотрите, как витиевато у него выстроена ситуация. Да? Мое особенное нежелание взглянуть на часы. Вот смотрите, сколько здесь втиснуто, да, в эту одну фразу. Она понимает, что на часы надо посмотреть, но в то же время она не хочет смотреть на часы и понимает, что это желание не посмотреть на часы нужно преодолеть. Вот так вот трехслойная такое, да, такая мотивационная структура. Продолжаем. Наконец, это продолжение, вот, как бы, часть фрагмента, они последовательно, эти фразы идут.
Наконец мне казалось, что белый полог, драпировавший по моде того времени изголовье детской кроватки, хранил полный покой Флоры. В этом я была твердо уверена. Посмотрите на это высказывание и найдите два примера, которые передают неуверенность рассказчика в том, что то, что он говорит, соответствует действительности. Совершенно верно. Когда человек говорит, что он твердо уверен, значит, он не уверен. Опять-таки, да, вот это двухуровневая мотивация, мотивационная структура. Потому что если бы он был уверен, он бы об этом не говорил. Это бы его не беспокоило, он бы об этом не говорил, он на это бы не обращал внимания. И да, мне казалось. И смотрите, наконец. Да? То есть, помню, припоминаю, наконец. О чем говорит это слово «наконец» в начале предложения? Она не вспоминает, точнее, не столько вспоминает, сколько выстраивает повествование, нарратив, у которого есть начало и есть конец. То есть она вроде бы вспоминает, что было на самом деле, в объективной реальности, но она на самом деле выстраивает повествование об этой объективной реальности. Как вы понимаете, реальность она, мир-то у нас не знает, да? Завязки, кульминации, развязки и так далее. Это все наша проекция, наша искусственная проекция. Да, и деталь. Белый полог, драпировавший. Вот это элемент живописности прозы Генри Джеймса. Я потом тоже приведу один пример, который такой показательный очень из этой повести. Драпировавший, то есть скрывавший. То есть что-то, что человек хотел бы увидеть, но не видит. Словом, хотя я и была погружена в чтение, однако же поймала себя на том, что, перевернув страницу и тем рассеяв все ее очарование, я оторвала глаза от книги и пристально посмотрела на дверь моей комнаты. Так, ну здесь я сразу выделю фрагменты. Смотрите, нам показана героиня или рассказчик, который проговаривает то, что обычно в художественных текстах принято опускать. Она не только фиксирует окружающую ее реальность, фрагмент окружающей реальности, она еще и фиксирует, как она воспринимает эту самую реальность. Смотрите, поймала себя на том, что. То есть не просто обнаружила, не просто, а поймала себя на том, что. То есть она контролирует свои чувства. И поэтому есть ее состояние, есть стремление контролировать это состояние, и есть мир, который ее окружает. Теперь смотрите, пристально посмотрел. Пристально посмотрела, это тоже характеристика не объективная, а субъективная. Обращает внимание на то, как она смотрит. Вот в этом и состоит. Так. Потом я прислушалась, вспомнив о том, как мне почудилось. В ту первую ночь, будто где-то в доме творится что-то неуловимое. И тут услыхала слабый шорох раскрывающегося окна, задевшего полузадернутую штору. Ну, я думаю, из предыдущих примеров уже понятно, да, в чем особенность повествовательной манеры Генри Джеймса. Я прислушалась, там была пристально посмотрела, здесь прислушалась. То есть не просто услышала, а идет обозначение, что это внимание сконцентрировано на этом. Прислушалась, вспомнила о том, что ей когда-то показалось. Будто где-то. Да? То есть вот это чувство неуверенности, или, как сказано у литературоведов, ненадежный повествователь, вот, здесь передается вот такими средствами. Это перевод. В оригинале это передается точно так же, но более компактно.
Да, то есть у Джеймса все это здесь, переводчик все примерно передал, что было. Услыхала слабый шорох. Вот, шикарный пример. Со всей осторожностью, которая могла бы показаться великолепной, если бы было кому ею восхищаться, я положила книгу на стол, встала и, захватив свечу, быстро вышла из комнаты в коридор, почти не осветившейся моей свечой, и бесшумно, прикрыв за собой дверь, заперла ее. Вот. Почему пример шикарный? С одной стороны идет рассказ о событиях объективных, а с другой стороны, а вот если бы кто-то другой меня в этот момент видел, то тогда бы он оценил это вот так-то и так-то. Да? Его этого другого не было. То есть того, кто мог бы ей восхищаться, здесь нет. Но она представляет, что он здесь есть. И это приукрашивает данную деталь. То есть человеку для того, чтобы придумать себе прекрасную реальность, не нужна реальность, ему достаточно придумать эту прекрасную реальность. И Генри Джеймс изучает в своих произведениях, как именно эту самую реальность люди воссоздают с помощью литературы. С помощью литературы. Так. Ну, еще вот по поводу этого фрагмента я обращу ваше внимание. Смотрите, положила книгу, встала, захватив свечу, быстро вышла в коридор, почти не осветившийся моей свечой, бесшумно прикрыв за собой дверь, заперла ее. Видите, тут количество действий и смена ракурсов на 4 строчки такая, что Эйзенштейн бы позавидовал, а он и завидовал. У нас одновременно она встает, выходит, дальше идет визуальный ряд. Темный коридор, который слабо освещен свечой. Потом звук, бесшумно за дверь и так далее. Да, вот это, видите, у нас есть действие, потом есть воображаемый зритель, с его точки зрения показана героиня. Потом опять крупный план на мелкую деталь, книгу. Потом средний план, она выходит из комнаты в коридор. Потом идет крупный план, слабо освещенный коридор. А потом вот дверь, опять мелкая, менее значимая деталь. Вот. Кинематографа еще не было, а вот Генри Джеймс у нас пишет в абсолютно кинематографическом стиле. Начало повести «Поворот винта». Мы сидели перед камином и, затаив дыхание, слушали рассказчика. Однако, помимо того, что рассказ был страшный, как оно и полагается в старом доме накануне Рождества, помнится, никаких комментариев на этот счет не последовало, пока кто-то не обронил замечание, что он впервые слышит, чтобы такой призрак явился ребенку. Это самое начало, вступительная часть повести, в которой, как видите, люди сидят у камина и рассказывают друг другу страшные истории. А потом комментируют или ждут комментариев к этим страшным историям. А потом, кто знаком с повестью, появляется человек по имени Дуглас, который говорит, а у меня есть другая история. Потом идет очень запутанное повествование о том, откуда эта история к нему попала, и потом основная часть – это рассказ о событиях, таинственных, произошедших с героиней, вот, в готическом стиле, то есть про историю с привидением. История с привидением. Так вот, откуда берется мистика? Мистика берется из-за того, что мы не можем с вами отделить то, что нам кажется, от того, что есть на самом деле. Поэтому, с одной стороны, Джеймс у нас реалист, я об этом еще буду
на это акцентировать внимание. А с другой стороны, если мы будем добросовестно и объективно описывать сознание человека, который воспринимает окружающий нас мир, а так как психически здоровых людей нет, а есть недообследованные, то мы обнаружим, что именно добросовестное описание содержания сознания человека приводит нас к мистике, приводит нас к чему-то иррациональному, к чему-то таинственному. Собственно говоря, поворот винта как раз об этом. Вот. О том, что трудно, она есть, по Джеймсу, она есть, но очень трудно добраться до реальности как таковой. Сквозь наши впечатления, сквозь наши воспоминания, сквозь наши предубеждения. Вот. То, что я сейчас проделал вместе с вами, по-английски называется close reading, или в русских вариантах перевод «пристальное чтение». Похоже на то, что русские формалисты, например, Шкловский, называл литературный монтаж. То есть, когда берется текст, и вот так он прорабатывается. А почему в данном предложении союз «и»? А почему в данном предложении упоминается память? А почему в данном случае появляется свеча? Вот это, собственно говоря, Джеймс был у истоков такого рода подхода к литературе. Потому что он считал, что настоящий литературный текст – это добротно сделанная конструкция. Вот. Внимание к деталям, внимание к подробностям. Поэтому его тяжело читать, потому что вот у него такой вязкий текст, когда нужно обращать внимание на каждую деталь. Вот. И так, реплика в сторону. Теоретика литературной основы тестов, которые я задаю студентам, они основываются вот на этой же технологии. Предполагается, что в любом художественном произведении есть любое художественное произведение – это конструкция, в которой есть художественно значимые детали, и по этим художественно значимым деталям вы можете воспроизвести смысл произведения. Вот. Поэтому имеет большое значение, что в комнате, в спальне главной героини занавески были именно розового цвета. Почему розового цвета? Потому что она стареет, она не хочет выглядеть старше, и поэтому, чтобы цвет лица у нее был выигрышным, она велела повесить в своей спальне, в гостиной именно розовые занавески. Вот. Это деталь из романа Диккенса, но вот Генри Джеймс вот так бы, и его последователи вот так бы прочитали эту деталь. Теперь о самом Генри Джеймсе. Генри Джеймс у нас представитель реалистической литературы. Надо сказать, что в Америке реализм, в отличие от Франции, в отличие от Англии, в отличие от России, не был мейнстримом, не был главным литературным течением. Он находился на периферии. Не то, чтобы он был вообще на периферии, что никто не писал или писали не именитые. Нет, Генри Джеймс, Марк Твен – это вполне известные авторы, но в совокупности текстов, которые создавали в этих странах, реализм занимал гораздо меньше места, меньшую долю, чем романтизм по сравнению с другими странами. Ну вот Генри Джеймс один из таких представителей. Почему? Потому что реализм – это литература стран с такой закостеневшей социальной структурой. Да, когда у отца 500 душ крепостных, и ты эти 500 душ плюс-минус получишь. И ты поэтому в 18 лет примерно знаешь, чем ты будешь заниматься в 30 лет или в 40 лет. Вот это касается России XIX века, это стабильное государство, да. Там, конечно, были свои реформы и потрясения, но по сравнению с тем, что было, например, в Америке, которая, как говорят, с нуля была выстроена, да, за 100 лет, это ничто. А в Америке там высокая мобильность, люди постоянно меняют свой социальный статус, и поэтому Джеймс у нас и Марк Твен, они находятся не на периферии, но
плане авторитета литературы, в плане того, что это было направление такое плодовитое, оно было гораздо менее плодовитым. И это сказалось на биографии Генри Джеймса. Он большую часть своей жизни провел в Европе и к концу жизни поселился в Англии, и поэтому англичане считают его английским писателем. Вполне, кстати, справедливо, обоснованно, потому что у него про Европу и про Англию написано, вот, например, в этой книжке, да, вот, действие происходит именно в Англии. Хотя главная героиня американка. Вот. Так, сколько тут у нас страниц? Да, 590 страниц. Вот. Понятно, что англичане будут уважать такой труд, да, в котором рассказывается об Англии. И одна из тем, которая часто встречается в произведении Генри Джеймса, это сопоставление американцев и европейцев. Новый свет и старый свет. Но сопоставляет он их очень своеобразным способом, который потом будет использовать другой автор 20 века. Вот. О нем я в конце сегодняшнего выступления упомяну. В силу того, что Генри Джеймс много жил в Европе, в Париже, в Лондоне, он был дружен с такими писателями, как русский писатель Тургенев, который такой же русский, как и французский, потому что он почти всю свою жизнь прожил во Франции. И во Франции он был не менее известен, чем в России. Вот. В экранизации Станислава Говорухина «В поисках капитана Гранта» вот, Жюль Верн периодически встречается в Париже с русскими, и периодически там упоминается. Я просто восхищен записками охотника Тургенева, записками охотника Тургенева. Вот, поэтому Тургенев, Флабер, Золя, Даде и Гонкур. И дальше я расскажу, а что вот от Европы, от Старого Света оказалось, повлияло на повествовательную манеру Генри Джеймса. Чем отличаются вот все эти авторы из данного списка? Вот. Дело в том, что эти писатели были очень-очень большими скептиками по отношению к современности. Ну, говоря проще, они современность презирали и ненавидели. Вот, кругом ничтожные люди с ничтожными страстями и так далее. А они эстеты. Они стремятся к прекрасному. Что же можно сделать в этой ситуации, как вообще психологически переносить эту атмосферу пошлости? Пошлость – это одно из любимых ругательств Флабера, что мы живем в эпоху пошлости. И я, когда студентам говорю об этой эпохе, одно из направлений в конце XIX века декаданс – это упадок. Я говорю, что вот художественно организованные натуры, возвышенные, они понимали, что мир вот деградирует, и они пытались это как-то остановить. И вот, допустим, у вас есть дом, который гниет, ветшает. Вы понимаете, что это неизбежно, что он скоро рухнет, но надо же остаток жизни как-то в этом доме провести по-человечески. Поэтому давайте мы обои переклеим, вот обои будут нарядные, и тогда мы худо-бедно компенсируем вот это ощущение катастрофы красотой. Да? Вот если мы приукрасим окружающую нас реальность, красиво ее опишем, тогда мы сможем примириться с ней. И отсюда для этой группы авторов характерен вот такой девиз: эстетика хорошо сделанной вещи. Можно ли написать хорошую книгу о безнравственной женщине?
А пошлая история супружеской измены. Вот я не про Анну Каренину, я про роман Флабера «Госпожа Бовари». Да, можно, если вы стилистически совершенно это сделаете. Вот если у вас шкатулка сделана из красного дерева, инкрустирована драгоценными камнями, тогда уже не важно, что внутри нее находится, важно, что она сама по себе уже предмет искусства. Хорошо сделанная вещь. Что такое хорошо сделанная вещь, у ремесленников понятно. Книжка переплетена в софьян, золотое тиснение. Значит, ювелир, перстень, ограненный бриллиант и так далее. У деятелей литературы то же самое. Нужно красиво говорить, нужно красиво писать, нужно работать над текстом. И вот если вы правильно подобрали слова для описания пошлой реальности, то вы тем самым эту пошлость преодолеваете. Вот. Поэтому как сделать? Вот тут у меня обложка известной статьи Бориса Эйхенбаума. Она вышла в 1919 году. Вот, я здесь сделал небольшую паузу. Вы понимаете, да, что в Петрограде в 1919 году человек сидит за письменным столом и считает депричастие в Шинели Гоголя. Не совсем подходящая обстановка, чтобы заниматься такими вещами, но сам... Может быть, как раз Вот. Самые значительные произведения, статьи, работы русского, высшее достижение российского литературоведения, отечественного литературоведения — это 20-е годы. Как бы в материальном плане очень ужасные, конечно же. Вот я обращу внимание на первое слово, да, в названии. Как сделано. Ни о чем, да, не какая мораль там или нравственность, а как. Вот нужно отвлечься от содержательной части и сконцентрироваться на форме. Этому Генри Джеймс научился в Европе. Вот у этих писателей. Живописность показа, импрессионистичность прозы определяется умением видеть, способностью писателя откликаться на некий импульс, идущий от реальности, и упрочивать его в отборе, борьбе со стихией языка, дарующей в случае удачи единственно точное слово в единственно верном месте. Вот я обращу внимание на последнюю часть этого высказывания. Ваша задача найти правильные, точные слова для описания реальности. Когда вы нашли правильные слова для описания реальности, вы стали кем? Подсказка, наводящий вопрос, да? Если вы правильно нашли слова для описания реальности, значит, вы про эту реальность поняли все. Поэтому вы стали кем? Ну, чуть-чуть эвфемистически творцом, но творцом с большой буквы, то есть Богом. Когда вы пытаетесь эстетически оформить реальность, вы тем самым ставите себя на место Бога. Поэтому Генри Джеймс позднее будет считаться модернистским автором, потому что модернисты этим как раз будут и заниматься в начале 20 века, что мы творцы с большой буквы. Вот. Ну, чтобы было понятно суть модернизма, она очень хорошо передается в высказывании Мичурина. Нам не нужно ждать милости от природы, взять их у нее наша задача. Бог у нас неудачник, Он сотворил мир несовершенным, мы будем его исправлять. И поэтому художник ставит себя на место Бога. Да. Собачье сердце помните. Попытка остановить старость. Вот не основную операцию, да, а чем зарабатывал Преображенский. Он возвращал молодость, то есть он останавливал время. А мавзолей на Красной площади появился почему? Потому что большевики победили смерть. Вот это все модернистские идеи, что мы равны богам, Богу или богам.
У Генри Джеймса это еще не так смело сказано, да, и вот этих авторов тоже не так смело сказано, но посыл тот же самый. Если вы подобрали правильные слова, вы поняли законы мироздания, и у вас появилось знание, которое доступно только Богу. Очень похоже на подход в классической китайской поэзии. Китайский поэт, я имею в виду классический период, это эпоха Тан, это где-то 8, 9, 10 века, в общем, классика китайской поэзии. Там отношение к поэзии было таким же, похожим точнее. Если поэту удалось написать удачное стихотворение, значит, он в этом стихотворении раскрыл законы мироздания, законы неба. У них там Бог безличен, поэтому, значит, раз стихотворение удачное, значит, этот текст угоден богам, говорили древние греки. Вот. И поэтому такое внимание к стилю. И поэтому я начал с того, что мы очень внимательно прочитали несколько предложений из текста повести «Поворот винта». Неважно, да, вот следующий у нас. Неважно, не так важно о чем, а важно как сказано. Старший брат Генри Джеймса, Уильям, психолог, прагматизм, есть такое направление в психологии, я его тоже упомяну позднее, ввел в обиход выражение «поток сознания». Вот это выражение Уильяма Джеймса, старшего брата Генри Джеймса. А сам Генри Джеймс ввел понятие «точка зрения», point of view. Выпускники филологического факультета должны сейчас услышать знакомые выкладки, потому что Борис Корман будет следовать по стопам не то чтобы Генри Джеймса, а вот этой плеяды исследователей, литературных критиков, частью которой был Генри Джеймс. Так вот, Генри Джеймс обратил внимание на то, о чем я сказал в самом начале, что мы оперируем не фактами, не объективными фрагментами реальности, а мы оперируем нашими впечатлениями. И поэтому в произведении нужно отказаться от фигуры всезнающего автора, который от третьего лица описывает мир, а нужно описать то, как мир воспринимают участники событий. То есть показать сюжетную канву, череду событий с точки зрения персонажей. В кинематографе это получило название «точка зрения», point of view, но до изобретения кинематографа Генри Джеймс уже использовал этот прием. То есть в тексте должна быть видна разница между тем, как говорится, кем говорится, что говорится. Между тем, что говорит рассказчик и что говорят персонажи. И вот я сказал в начале, что у нас мир постправды, в которой техника Генри Джеймса очень актуальна. Когда вы воспринимаете современную информацию из поля, в котором вы находитесь, вы обязательно обращаете на это ваше внимание, а если не обращаете, вам же хуже. Вы не только читаете, что сказано, но вы читаете, кем это сказано, при каких обстоятельствах и предысторию. Да? Вот это мы тоже воспринимаем. То есть мы понимаем, что вам дают какую-то информацию, но не просто так, а что-то еще. Что-то вот есть некий посыл, или, как говорят, месседж, который заложен, находится за пределами того, что сказано. С помощью этого приема, точка зрения, прозаический текст драматизируется. То есть он приобретает динамику. У Генри Джеймса была серия статей, книга «Теория романа», предисловие к его произведениям, в которых он излагал эти точки зрения. Их систематизировал в 1922 году Питер Лабок. И он указал, что с точки зрения Генри Джеймса можно писателей разделить на две группы
по тому, как они организуют повествовательный материал. Первый он называют панорамным, то есть когда присутствует фигура автора, и эта фигура автора, она истина последней инстанции. Да. Вот сказал Толстой, что Наполеон плохой. Вот это так есть. Сказал, что Хаджи Мурат хороший. Это так есть. Вот в тексте не предполагается других оценок. Да. У Диккенса. Если человек симпатичный, изображен симпатичным, значит он хороший. А если он плохой, у него обязательно шрам, обязательно нос слишком большой и так далее. Вот. То есть явно видна авторская оценка. А у Флабера и Джеймса второй метод организации, сценический или драматический, это когда персонажи и рассказчик, который является или участником повествования, раскрывают себя сами через действия, через речь, но вы знакомитесь с ними не со слов автора, а следите за тем, как они формируют у вас впечатление о себе. И, например, те, кто успел прочитать, потому что тут я некоторым домашнее задание задавал, Дейзи Миллер – это повесть, да? В чем ее особенность? Она построена так, что у вас есть некая легкомысленная девица, про которую все знают, что она легкомысленная. В том числе рассказчик. А повесть потом посвящена тому, как меняется впечатление об этой девушке у рассказчика. Как, знакомясь с ней, он начинает изменять свое представление о ней. Да? И поэтому у нас нет объективного описания того, плохая она или хорошая, как у Толстого. А есть описание того, что вот она плохая с точки зрения миссис такой-то, что она хорошая с точки зрения адвоката Джованелли. И у нас есть рассказчик, который эти точки зрения сравнивает и высказывает свое. Итак, у нас получается прозаический текст, но он драматизирован, потому что у нас персонажи меняются, раскрывая свой характер. Драматизация это нужна не только для того, чтобы текст был увлекательным. Вообще, что характерно для этой плеяды авторов, Флабер, Ганкура, Джеймс, читать скучновато, потому что они считали дурным тоном рассказывать интересные истории. Нужно внимание читателя обращать на то, как написано, а не на то, что написано. Так вот, драматизация нужна для того, чтобы наглядно показать вам, что объективной реальности нет. А есть фрагменты реальности, которые в той или иной степени конструируются сознанием человека, его точкой зрения. Повторяю, нет людей хороших вообще, а есть хорошие, потому что я, наблюдая за ней, видел ее в такой-то ситуации, в такой-то ситуации, в такой-то ситуации. И поэтому я прихожу к выводу. Вот все, что я сказал, у Генри Джеймса вынесено наружу. Безапелляционного утверждения, что он был хорошим, здесь нет. А здесь есть, вот вам показан процесс формирования впечатления об этом человеке. На что это похоже? Это же квантовая механика. Да, то есть вот, если так провести сравнение, панорамное повествование – это ньютоновская картина мира, где есть объективный закон реальности. А здесь у нас антропный принцип. Вот, принцип Гейзенберга, да? Хотите доказать, что свет – это волна? Докажете. Хотите доказать, что свет – это поток частиц? Докажете. Поэтому, видите, параллельно происходят процессы и в художественной литературе, и в физике. Причем физика, она примерно 20 лет отстает от художественной литературы.
в мировоззренческих установках своих. Что тел нет, а есть сгустки энергии, да? Что реальности нет, а есть сгустки наших представлений об этой реальности. Это то, что касается влияния Европы, старушки Европы на Генри Джеймса. Теперь, что касается американского влияния, Генри Джеймс, несмотря на то, что он большую часть жизни провел в Старом Свете, тем не менее его подход к литературе и в общем, и в частности к трактовке взаимоотношений Старого Света и Нового Света, он, конечно, строит из позиций американских. Самый влиятельный философ в Америке. Вот, значит, вы сегодня должны запомнить и открыть для себя два имени. Первый – это Генри Джеймс, а второй – это Ральф Уолдо Эмерсон. Опять-таки, Эмерсон – это культовая фигура для американцев. Это у них самый популярный философ. Как Гегель у немцев, правда, он, конечно, не фигура Гегеля, он эпигон Гегеля, но тем не менее, немецкая идеалистическая философия, но для Америки, за неимением лучшего, в общем, это самая культовая фигура. Вот. Основатель клуба трансценденталистов. Новая Англия – это северо-восток США. Одна из его элементов его концепции по-английски называется self-reliance. Кто-нибудь может перевести на русский язык? Облегченная самостоятельность. Доверие к себе. Доверие к себе. Да, вот. И я студентам говорю о том, что вот благодаря этой концепции, если вы открываете сейчас словарь английского языка, толковый словарь, и листаете до буквы «С», то там с десяток страниц будет со словами, которые начинаются со слова «self». Саморазвитие, самозанятость, самоизоляция – это все у нас оттуда, из трансцендентализма. Вот. Доверие к себе – это одно из эссе, которое написал Эмерсон. Кратко. Эмерсон был романтиком. И он исходил из того, что нашим миром управляет некое одухотворяющее начало. Это начало, эта идея взята у него у немцев. У немцев это называется Weltgeist или мировая душа. Вот она одухотворяет все в этом мире. Поэтому, кстати, и нельзя обижать диких зверей, нельзя детишек-тюленей убивать на шубы, потому что все в этом мире одухотворено. Безнравственное поведение по отношению к природе – это в первую очередь безнравственно по отношению к себе. Это идея романтиков, из которой потом и вырастает современное экологическое движение. Так вот, мировая душа проникает в все, в любом объекте, в любой части реальности есть частица мировой души, и есть она и внутри человека. И отсюда вывод. Человеку нужно следовать своему голосу души. Этот голос души, который позволяет ему жить в согласии со своей душой и с вот этой самой мировой душой. И я объясняю студентам, что это одна из причин, двух причин, по которой в американских школах и университетах не принято давать списывать. Или просить списывать. Потому что предполагается, что ты учишься для себя. Вот. Это первая причина. Вторая причина пожестче, потому что они друг другу не друзья, а конкуренты. И поэтому, если кто-то благодаря тебе получил высокую оценку, он может потом стажировку получить какую-нибудь благодаря этой высокой оценке. Поэтому вот у них такой подход. Теперь вопрос. В каком возрасте у нас люди в наибольшей степени подготовлены и психологически, и экзистенциально к тому, чтобы не подчиняться целесообразности, благоразумию и соглашательству? 14. Вот, совершенно верно. Подростковый период. Подростковый период.
Поясню, как говорится, без обид. Взрослые люди, вот мы все с вами, да, мы уже сложившиеся личности, и, что хуже всего, у нас уже жизнь состоялась. У нас есть рельсы, по которым мы катимся. И поэтому мы можем соглашаться с первым, со вторым, с третьим и так далее. Да? Потому что нам уже не так необходимо принимать самостоятельные решения. Потому что эти решения мы в свое время уже приняли. А подросток – это человек, у которого детство закончилось и начинается взрослая жизнь. Он в силу этого положения, именно в силу этого положения, он вынужден поступать самостоятельно. И поэтому типичный персонаж у Генри Джеймса – это молодая девушка. И типичная для Америки персонаж – это подросток. Том Сойер, Кекльберри Финн. Да? Которые такого хулиганистого типа. Вот. И поэтому у Генри Джеймса Дейзи Миллер – это про молодую девушку. Поворот винта, помните, про молодую девушку и про детей. Да. Дальше, с точки зрения трансценденталистов. Здесь уже картина, вытекающая из предыдущей мысли. Раз мировая душа у нас все проникает, она незримо присутствует во всем окружающем нас мире. Поэтому с точки зрения трансценденталистов, которые в этом отношении повторяют пуританскую концепцию, весь мир у нас сотворен Богом для созерцания души. Если проще, вот, допустим, у вас на кухне скисло молоко. Вы понимаете, что это не просто так, потому что мир – это огромная картина, нарисованная Богом. Скисло молоко не просто так, а скисло оно, потому что к вам приходила соседка, она, видимо, ведьма, и поэтому из-за нее молоко и скисло. Да. 17 век, охота на ведьм. Вот я написал вам типичное поведение религиозных фанатиков в Америке. Тогда еще это были английские колонии конца 17 века. Вот это стремление выискивать второй смысл в окружающей реальности. И вот если вы прочитаете, допустим, повесть «Поворот винта», она вся об этом. Я что-то услышала. А что это может означать? Это означает что-то хорошее или что-то плохое? Вот сегодня у Майерса, это воспитанник главной героини, было такое-то выражение лица. Он притворяется хорошим, чтобы меня обмануть. Или он на самом деле хороший? Да? Вот это восходит к пуританскому стремлению вскрыть вот этот тайный смысл, который присутствует и у трансценденталистов. Что весь мир – это набор символов, за которыми скрывается какой-то смысл, который нужно интерпретировать. И возвращаясь к предыдущей части моего рассказа, мы только этим с вами занимаемся. Да, мы с вами все время интерпретируем, находим второй смысл окружающей нас реальности. Вот. Почему вам на ногу наступили в автобусе? Потому что вас ненавидят. Да? То есть вы же не останавливаетесь на факте «мне наступили на ногу». Вы обязательно говорите, или человек плохой, да? Вы обязательно делаете второе, дополняете свое эмоциональное высказывание выводом, делаете вывод. Это то, что касается влияния трансцендентализма и пуританизма через трансцендентализм. Еще прагматизм. Прагматизм – это философское направление. Оно, в принципе, совпадает в общих чертах с нашим представлением о том, что такое прагматизм. Прагматика означает, можете дать определение? Мы говорим прагматичный, это побочный эффект. А главное, прагматизм – это действие.
действия. Вот. Сугубо американское понятие. Сугубо американское понятие. Я как-то был на круглом столе году в 2003-2004, по-моему, это было. И там обсуждали, в чем принципиальное отличие между русской культурой и американской культурой. И была одна мысль, которая такая емкая. В России и в Европе. В этом отношении Россия – это часть европейской культуры. Главный вопрос, на который ищет этот человек – кто я? Два слова, да? У американцев посложнее. В русском варианте это 4 слова. Кем я могу стать? Да? То есть вот эта деятельность, действенность характерна для американской культуры. Прагматизм. Как это представлено в повествовательной манере Джеймса? Джеймса с большой охотой записали в свои ряды модернисты. Модернизм, если кратко, это направление в искусстве, не только в литературе, которое исходит из того, что реальности либо не существует, либо она вторична, и реальность нужно конструировать. И, как я только что продемонстрировал, Джеймс прекрасно подходит под это определение. Он говорит о том, что реальности нет как таковой, есть наше представление об этой реальности. Но Джеймс, тем не менее, это доводы в пользу того, что он был модернистом. Теперь контрдовод в пользу того, что он был реалистом. И он сам себя считал реалистом. Справедливо. Я хочу добросовестно изучить реальность. Я хочу понять, как она устроена. Но как мы изучаем техническое устройство? Как мы определяем, как оно устроено? Самое первое, что мы делаем, на кнопки нажимаем. Да? Понятно, да? То есть мы, чтобы понять, как устроен мир, мы пытаемся с этим миром что-то сделать. А уже исходя из этого, мы делаем вывод о том, как мир устроен. Да? Чтобы в темной комнате понять, где вы находитесь, вы должны пощупать. Да? Что тут на стенах? Насколько она широка, узкая и так далее. Это, кстати, краткое содержание рассказа Эдгара По «Колодец и маятник». Он там весь рассказ занимается тем, что пытается понять, в какую темницу его заточили. Вот. И для американцев характерен вот этот подход. И Джеймс идет по этой логике. Но ведь для того, чтобы узнать, что такое реальность, нужно написать, а как люди с этой реальностью взаимодействуют. Что значит взаимодействие? Что они делают? Что они чувствуют? Какие выводы они делают из того, что они получают в качестве впечатлений и воспоминаний? Вот. И таким образом у нас получается, что стремление получить объективную картину мира, описать объективную картину мира, невозможно без описания субъективного восприятия этой объективной реальности. И поэтому Генри Джеймс вот так и на две страны, и Америка, и Англия, и на два направления. И реалист, и модернист. Модернисты говорят, что он отторгает реальность, а Джеймс говорит, да, нет, я не отторгаю реальность, я хочу узнать, какая она, но для того, чтобы узнать, какая она, я прихожу к выводу в процессе изучения, что реальность субъективна. Ну, опять-таки, очень похоже на квантовую механику. Вы хотите изучить устройство Вселенной, но чем дольше вы изучаете устройство Вселенной, тем больше вы изучаете себя, да, в этой Вселенной. Ловите себя на том, что вы изучаете свое представление об этой Вселенной. Пример. И она сидела перед камином в тягостном раздумье. Это подруга, служанка в доме, где работает гувернантка главной героини. В повести «Поворот винта». Такой я вижу ее и сейчас. Так, есть у меня? Да. Ну, давайте сразу сюда. Такой я вижу ее и сейчас. То есть я ее представляю такой. И дальше смотрите. Такой она лучше всего представляется мне. Да? То есть у меня была подруга, давайте будем считать, что она.
Вот. Ну, повторяю, как со светом. Да? Давайте считать, что свет – это волна. Вот. Глядящий в огонь со своего кресла в сумрачной с отцветом пламени комнате, как на картине, изображающей отдых после уборки. То есть у нас есть объективная картина женщины, сидящей у камина, которая втискивается в художественный образ, существующий в сознании наблюдательницы. Ящики стола задвинуты, заперты, покой не рушим. Ну и видите, как живописно, да? Я вижу ее сейчас, а вот это глядящий в огонь со своего кресла в сумрачной с отцветами пламени комнате, это вообще абсолютно кинематографическая картина, знаете, да, в черно-белых картинах, когда часть лица освещена, а часть в тени. Вот абсолютно кадр выстроен очень с сознанием дела, с кинематографическим знанием дела. Вот. И саморефлексия характерна больше всего для женщин, и поэтому, как я говорил чуть ранее, типичный персонаж у Генри Джеймса – это молодая девушка. Значит, выбор Генри Джеймса в качестве главных героев молодой девушки определяется, на мой взгляд, тремя факторами. Первый фактор – это у нас пережиток 19 столетия. Если вы помните по школьной программе русская классика 19 век, большинство произведений рассказывает о чем? О том, как молодая девушка думает, за кого выйти замуж. Или надо ли выйти замуж за него. И странно, да, что вся литература зациклена на этой проблеме. Вот. И как вы помните по произведениям, да, после свадьбы жизни больше нет. Да, то есть все закончилось. Да, вот. Это характерно не только для русской литературы, это характерно и для английской литературы, и для большей части американской литературы. Чем это объясняется? Я чуть-чуть перекину мостик на предыдущую мою лекцию про Ибсена. Дело в том, что в XIX веке, до конца XIX века, у женщинам многие сферы деятельности были закрыты. Она не могла заниматься бизнесом, она не могла получать полноценное образование, она не могла заниматься политикой. И вот единственный фрагмент в ее жизни, когда от нее хоть что-то зависело, и когда у нее спрашивали хотя бы, это хочет она выходить замуж или нет. Вот. Ну, потом все равно поступали, как так нужно было, но иногда спрашивали. И вот поэтому у нас в литературе XIX века гипертрофирована вот эта часть жизни женщин в XIX веке, жизнь женщины. Потому что это время, когда она обладает свободой. Вот. И показано, что свободная женщина тоже готова к свободе, вот именно на примере этого фрагмента в жизни. Далее, социально-психологический фактор, я об этом уже сказал. Америка – это страна подростковая по своему менталитету. Поэтому в Америке не престижно быть стариком или старушкой, и престижно быть подростком. Самая молодая бурановская бабушка чуть моложе Мадонны. Но почему-то Мадонну никому не приходит в голову называть бабушкой, а у нас бурановские бабушки. Это вот разница в менталитетах. Почему? Потому что страна молодая в плане историческом, по крайней мере, так объясняют. И поэтому у нас Гекльберри Финн – это такое хрестоматийное выражение американского характера. Ну и у Генри Джеймса. И культурологические факторы. Почему именно девушка и почему именно подросток? Потому что Генри Джеймсу было очень важно показать и подчеркнуть, что Америка в силу ее юности, в силу ее неопытности наивна. И вот эта наивность молодой девушки, по мнению Генри Джеймса, это черта американской культуры. Вот, и поэтому у нас в «Повороте винта» главная героиня молодая девушка, наивная, впечатлительная. И в «Дейзи Миллер» тоже молодая девушка, которая противопоставляется у него как дряхлой Европе. Я вот тут долго думал,
как обозначить слово Европу, вот, решил остановиться на более или менее нейтральном. Потому что Европа, с точки зрения Генри Джеймса, Америку развращает. Развращает. В «Повороте винта» там есть такой образ дяди, который работодателя, который нанимает эту молодую девушку, и вот он... И там есть персонажи, которые вот эту идею разврата несут в себе. Ну и можете догадаться, какой автор 20-го столетия использует наработки Генри Джеймса при описании молодой, подростковой, наивной Америки и искушенной, просвещенной, извращенной Европы. Совершенно верно. Лолиту Набоков пишет, идя по стопам Генри Джеймса. Книжка такая скандальная, хайповая, но почему Набоков идет по стопам Генри Джеймса и избирает для себя такой сюжет? А потому что он так же, как Джеймс, был очень внимателен к хорошо написанному тексту. Если вы читали хоть одно произведение Набокова, в этом убедитесь. Вот это внимание к тому, как написано. И он хотел понять, что такое Америка. Если вы почитаете Лолиту, там почти половина книги, они путешествуют по Америке. Они — это рассказчик Гумберт и Лолита. То есть это рассказ об Америке. Главный герой Гумберт, 40-летний европеец. Да. И вот он у нас совращает Лолиту. Ну, как там по сюжету, да, он хотел совратить, но оказалось, что она уже совращена. Вот. И такой же прием ненадежного повествователя, как и в повести «Поворот винта». Потому что всю эту историю про Лолиту мы знаем со слов самого Гумберта. И это тоже, если внимательно вчитываться в текст, это тоже показатель, что у нас оценки персонажей идут субъективно с точки зрения Гумберта. Что же касается Генри Джеймса, такой пример у нас есть в романе «Женский портрет». Вот книжка тяжеловесная, вот она такая вот. По-моему, это экранизация с Николь Кидман. Вот. Главная героиня этого романа Изабелла Арчер. Вот. Кто английский язык знает? Арч. Что означает? Да, стрелок из лука, лучница, да? Аллюзия на Диану или Артемиду. Она путешествует по Европе. С какой целью? Читаем первый пункт. Она хочет выйти замуж. Путешествует она одна по Европе. Как такое возможно? А возможно это потому, что Изабелла Арчер у нас дочка миллионера. Миллионеров в Америке в конце 19 века как грязи. Вот. Папаши у них люди наивные, заняты делами, поэтому дочки у них вот такие самостоятельные. Вот. Она выбирает между 3 кандидатами. Значит, есть очень образованный, с блестящими манерами, но уже старенький и болезненный английский аристократ лорд Уорбертон. Есть хороший парень. У него такая фамилия Гудвуд, что означает добротная древесина, да? Но слишком уж простоват. Вот. Но надежно очень. Вот. Ну и что делает девушка, когда выбирает между одним кандидатом, у которого есть положительные и отрицательные качества, и вторым кандидатом, у которого есть положительные и отрицательные качества? Она выбирает третьего, у которого есть все отрицательные качества первых двух, и нет ни одного положительного качества первых двух. Вот. Она выходит замуж за Гилберта Осмонда. Это экспатриант, то есть это американец, который длительное время живет в Европе. Поэтому он уже понахватался европейских замашек. Вот. И вот эту наивность и простоту он потерял, но до уровня аристократа он не дотягивает.
История о том, как девушка, вопреки здравому смыслу, вопреки мнению окружающих людей, поступает по-своему. Вот. Сокращенный вариант этого произведения – это повесть Дейзи Миллер. Вот. Сюжет там примерно такой же. Вот. Почему она так поступает и в чем выигрышность фигуры как раз молодой девушки? Помните, да, доверие к себе. Когда героиня Генри Джеймса принимает самое важное в ее жизни решение, за кого выйти замуж, она должна поступить самостоятельно. Что значит самостоятельно? Самостоятельно значит никого не слушать. И вот сюжет построен на том, что Изабелла выбирает недостойного ее мужчину, но требует принять ее выбор. Вот. И в этом выборе свобода, наивность и вызов окружающему миру. Вот. Повесть Дейзи Миллер, она вся посвящена тому, как вызывающе себя ведет молодая американка. Вызывающе себя ведет, но не потому, что она скандалов хочет, она просто поступает так, как считает нужным, не обращая внимания на мнение окружающих людей. И подводим итог. Чем у нас с точки зрения Генри Джеймса отличается американский характер и европейский характер? Ну, я это уже говорил, здесь просто все это перечислено в таком списке. Наивность, энергичность, практичность, искренность – это следствие как раз юности. Прямота, непосредственность и приоритет индивидуального над общественным. Вот это отголоски собственной американской культуры и трансцендентализма, доверие к себе. Европа. К Европе у Джеймса очень скептическое отношение. И здесь видите, да, большая часть качеств отрицательная. Изысканность, апатичность, условности, отсутствие искренних чувств, стереотипность, сдержанность проявления чувств, да, болезненность и большое внимание к общественному мнению и репутации, то есть к мнению других людей. Американки в романах Генри Джеймса ведут себя абсолютно не обращая внимания на это. Ну вот это то, что я вам сегодня хотел рассказать. И надеюсь, после моего рассказа у вас возникнет желание познакомиться с этим автором. Вот. Но еще раз повторю, читать его сложно. То есть не то, чтобы его невозможно читать, но вот его так по диагонали прочитать не получится. Нужно будет вспоминать, а о ком это она вспоминает, а кого это она имеет в виду, когда говорит он, она и так далее. Да? Вот у него такой усложненный синтаксис. И в связи с тем, что Генри Джеймс рассказывал о том, как люди воспринимают окружающий мир, и как это восприятие лучше всего передать на бумаге, в тексте, поэтому, закольцовывая свое сегодняшнее выступление, это очень изучаемый автор среди профессиональных литераторов. Они по нему учатся, как нужно писать. Вот я вам в самом начале приводил несколько предложений из повести «Поворот винта». Это вот наглядное пособие, как нужно правильно конструировать предложение. Как в минимальное число слов втискивать максимальное количество, максимальный объем содержания. Вот, Джеймс в этом отношении такой образцовый автор. Спасибо за внимание. У меня на сегодня все.